А то он тут Ай, красавчик, красавчик. <связывай> кролики, красивик. Давай, лики, вот красивые кролики. Кролики, кролики. <связывай> Красавцы, красивые, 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 красивые. Ми ми мими а -а -а. красивый кролик это вежа медвежа Львовская область Это село Волосянка Мы сегодня сюда приехали Я немножко засниму вам этот комплекс пугайчики попуга баран вот так выглядит наши дети играют там и здесь есть еще петух такой прикольный он он на меня прям набросился а где? А вот там он красный. Такие прикольные курочки. Так, он уже бежит ко мне. Он сейчас будет на меня набрашиваться. Слышите, какой он громкий? Вот он. Он идет ко мне. Я надеюсь, он у меня на голове не будет. Ох. Смотрите, смотрите. Так, иди вон. Вот, прикольно, короче, здесь, интересно. Можно ездить на велосипеде. Вот, магнолия. Мы приехали сюда на машине ехали около 5 часов короче прикольно на машине ездить очень круто есть бассейн вот там правда погода такая не очень короче плохие здесь дороги но волосянку они такие нормальные вот дальше мы поедем завтра дальше там немножко хуже пугайчики а Пальский фазан, розе эти кролики. Ой, красивый кролик, красивый кролик, красивый кролик, кролики. Ой, пиздец!

Ну, пішли, я теж хочу сказати. Ви побудьте тут. Вниз. Іди, коротше, боку. Не туди. Куди? Вниз. Есть качелі. рам па пам бам па Кого? А мы сейчас найдем. С машины. Чехии, Польши, Евросоюза и Украины. Такие машинки, отдыхающих, велосипеды, машины для детей, туристы, Серьвава, короче, там номера и так далее. Беседки, центральный въезд и так далее. Сниму еще дальше в видео.